Всем привет! Сегодня аппарат Xiaomi Mi Pad 1, он же A0101 модель. Будем разбирать, менять разъемчик. Он у нас не заряжается. Ставим на зарядку, иногда заряжается, иногда нет. То контачит, то не контачит. Первым делом вытащить флеш-лоток. Он без симки, что ли? Надо как-то постараться аккуратненько. Лопатка должна быть тонкая. Если не лопатка, что-то тонкое. Ну, я видел, карточка открывают, карточку затачивают. Ну, где у меня карта? Сейчас покажу. Ой. Да вот обычная вот МТСовская карта. Ее затачивают один край. Обрезают чуть наискосок вот так. Обрезают, затачивают, и картой можно. Или медиатором аккуратненько. У меня лопатка есть. У меня вот смотрите, проблема, видите? Трещина. Как-то надо аккуратно. Корпус здесь податливый. Он там еще немножко приклеен. Слышно, как скотч отклеивается. Все, один угол мы освободили, уже напряжение крышки снялось. Тут легко он открывается вообще. Но все равно на чеку надо быть. Каждый раз. Первый раз открываю планшет от Xiaomi. Видите, открыли. Вот у нас простые защелки. Так, а вот он наш разъем. Так, давайте сейчас, что нам теперь нужно? Открутим, давайте вот эти 4 болтика. Батарея тут массивная, хорошая, походу. Это у нас 2 динамика. Вот бывает, разъем просто отрывают. Вот он, наш шлейф здесь проходит под батареей. Нам верхушку тоже надо открыть. Если пропаять, можно, конечно, добраться сюда, но мы будем менять. Пропаивать мы не будем, сразу заменим. Я не уверен, что у меня такой разъем будет. Может быть, подобрать можно. Просто квадратного у меня, скорее всего, точно не будет. И это, кстати, не такой, как на Sony. На Sony там они в пластиковой оболочки еще. Так, сразу аккуратненько ногтем поддеваю батарею, отстегиваю. Вот у нас 2 полоски, Battery Unremovable. Батарея съемная, да? Вообще removable, это съемная, по идее. А unremovable это как бы и не съемная, походу. Вот так потихоньку. Я так думаю, надо за них тянуть одновременно. Я вот так пальцами буду как-то упираться и держать батарею в напряжении. Как-то нам ее снять надо. Но батарея, по ощущениям, она не сильно приклеена. Глубоко в карту не будем вставлять. Здесь у нас шлейф
Это у нас шлейф матрицы. Вот он, чтобы не повредить его. Как-то аккуратно нам надо отклеить эту батарейку. Нагревать я ничего не буду. Лить ничего не буду, заливать. Буду пробовать отклеивать так на сухую. Пускать долго. Ну, чтобы уже наверняка. Так, что-то как чуть-чуть отклеилось. Так, ну судя по тому, как шлейф здесь проходит, по этому краю можно пленочку вставлять под батарею. Вот я краешек приподнял немножко батареи. Сейчас я ставлю пленку. Наношу на нее спирт. Сейчас он стекает под нее. И пробуем. Как-то нам надо скотч отклеить. Потому что за эти хлястики тянуть это бесполезно. Только приподнять хотя бы уголочек. Так, есть. Эту часть батареи мы отклеили. Осталась теперь эта часть. Вот сейчас смотрим. Вот уже отклеили. Что у нас там такое? У нас там скотч скокожился. Сейчас будем вторую эту сторону отклеивать. Но тут надо будет спирта меньше подливать. Так, здесь глубоко вставлять не будем, тут шлейфик идет. Сейчас вот так смачиваю. Все, у нас спирт стекает по нашей пленочке. Ё-моё, момент. Смотрим. Видите, батарейка чуть-чуть деформировалась. Ну, здесь она из двух частей, я так понимаю, состоит. Правая, левая, две батарейки. Ну вот, видно, да? Ну, сейчас теперь ложим на ровную поверхность, ее равняем. Что делать? Туговато, конечно. Так, вот нам этот шлейф нужен. Теперь уже можем его свободно отклеить. Так, здесь мы чуть-чуть нагреем феном. Так, поехали. Чуть подогреваем его. Давайте немножко, чуть-чуть капушку спирта. Ой-ой-ой. Главное
Единственное, чтобы спирт не попал вот сюда под кнопки. Там мало ли вдруг подсветку зальет. Здесь у нас еще вот здесь и вот здесь тоже прорези, чтобы под дисплей не попал спирт. Слушай, что так крепко приклеен? Вот у нас тут металлическая пластина впаяна в шлейф. Наношу канифоль LTI 120. С бумажкой, конечно, колхоз, но что делать? Что делать, что делать? Так, смотрим ножки. Ну тут вроде все нормально. Нашел я разъем, но очень похож на Xiaomi. Вот. У него получается ножки эти чуть-чуть уже надо будет подогнуть. По расположению ножек примерно идентичны, только единственное, что у Xiaomi разъема ножки чуть шире стоят, вот эти, которые уходят. Придется эти разогнуть на новом разъеме, чуть в сторону разогнуть, и все. Все разогнул. Вот у меня как получилось. И вот эти два ушка. Вот эти два ушка я сделал чуть-чуть уже. И постоянно вот так сравниваю. Если вдруг ставлю другой разъем, сравниваю, должно влезть. Вот так. И еще расстояние от боковых ушек до задних должно быть одинаковое, до тех, которые где ножки, до задних. Вроде нормально все. Теперь облудим это все дело. LTI минимум наношу. Ну потом все равно разъем буду чистить, конечно, от канифоли. У меня немного плата здесь спучилась. Вот видно, да? Дата линии как раз. Спучились дата линии. Все, прицелились. Ну, пробуем. Вот у меня получается, шлейфик я скотчем к столу зафиксировал, а лопатку снизу подложил. Я боюсь, что у меня ножки эти не попадут в отверстие. Должны с первого раза попасть, и должно все лечь на свои места. Разъем должен сесть нормально. Так, сейчас он у меня все сел, но из-за того, что шлейф спученный, из-за этого он у меня не садится дальше. Все, ножки в отверстие как бы попали. Теперь надо будет
нагревать сверху резко. На бумаге это буду делать и придавливать. Пайка вроде в норме. Когда будете цеплять, чтобы не попутать, он смещен коннектор. Вот он, видите? Он не четко по центру. Вот здесь надо повнимательнее, когда будем цеплять его. Он смещен и чуть-чуть в сторону, и чуть-чуть вниз. Короче, не по центру стоит. Так, сейчас пока я просто подкину батарею. Подставим и проверим. Так, подключаем батарейку и проверим. Блин, отклеивается. Буду придерживать. И придерживать разъемы, батарейку, все надо держать. Чтобы ничего не отвалилось, ничего нам не порвало. Так, смотрим, шевелим. Ничего не пропадает. Все отлично. Ну все, теперь собираем. Открываем. Всем пока.